Ось уже більше ста років окрасою центрального проспекту Дніпропетровська є будівля одного з найстаріших російських драматичних театрів України. Колись тут був гімнастичний зал, зимовий театр, перша в місті опера, робітничий театр і навіть ДК будівельників. Останні 60 років господар будівлі Театр імені Горького у наступному 2017 році він відзначить свій 90-річний ювілей. Сьогодні це один із найулюбленіших культурних закладів Дніпропетровська. За внесок у мистецтво театр отримав почесне звання академічний. Його слава справа рук багатьох майстрів. Один із них Євген Іванович Зубовський. Євген Іванович Зубовський, це дуже складна, дуже достойна, дуже різностороння була особистість. что очень нельзя вот так сказать однозначно, вот одной краской. Это человек многогранен и многокрасочен. Когда я был студентом нашего театрального училища, сейчас колледж, на втором курсе а преподавал у нас Илья Григорьевич Кобринский, народный артист Украины, который пригласил тогда Евгения Ивановича Зубовского в театр. Он приехал из другого театра в России. И он сказал, идите и немедленно смотрите этого артиста, который пришел, потому что если вы не посмотрите, вы ничему не научитесь. Люди с сильным характером, ему удавалось это передавать. Тут был психологически характерный артист. Это, это, кстати, очень сложно, это очень редкий дар. Потому что герой вышел, ха, и все. А коли чек создає и характер, і психологічні он підтвержден, не это очень служне амплуа. Євген Зубовський народився 31 грудня 1922 року у білоруському місті Бобруйськ, нині Могильов, в робітничій сім'ї Каменяра. В сім років його віддали до школи, та після смерті батька він пішов працювати учнем слюсара на Бобруйський машинобудівний завод. Навчання продовжив у вечірній школі. Працюючи на заводі, Євген захопився спортом і театром. Він грав у збірній Білорусі з футболу, в 17 років став першорозрядником з боксу, а у 18 отримав посаду голови міського комітету фізкультури і спорту міста Несвіж. Однак наприкінці 1940 року, після участі в обласному огляді художньої самодіяльності, Євгена Зубовського запросили в трупу обласного драматичного театру міста Барановичі. З цього часу театр став головним у його житті. Та вже у червні 1941 року на білоруську землю прийшла війна і фашистська окупація. Юний Зубовський шукає зв'язків із підпільниками, йому допомагає дядько, що партизанить в лісах поблизу Бобруйська. річний Євген входить до складу розвідувальної групи. Головним об'єктом, де Женя здобував дані, був театр окупованого Бобруйська. Який нерідко відвідували представники фашистської армії. Юнак постачав відомості про озброєння, кількість та пересування німецьких військових частин через Бобруйськ, про зрадників і агентів, яких німецькі органи розвідки готувалися заслати в тил нашої армії. Після війни Євген працював актором в кількох білоруських театрах. В одному з них у 28 років відбувся його режисерський дебют: вистава за п'єсою Горького Останні. У 1952 році 30-річного зубовського відряджають до Москви на режисерські курси при Державному інституті театрального мистецтва імені Луначарського. З 1956 року доля назавжди поєднає Євгена Івановича з Дніпропетровським театром російської драми імені Максима Горького. 40 років творчого життя білоруський актор Зубовський віддасть українській сцені. Тут винс здобуде справжнє акторське визнання, доведет режиссерскую майстерність, проявить педагогичный хист. Та складалась его карьера нелегко. Изначально его не принимали вообще в театре. Почему-то считали, что во время вот войны он был полицаем, И его тут воспринимали да. Награды его потом нашли уже намного позже, и о нем очень много писали, о нем потом много говорили. Героїчне минуле патріота Зубовського підтвердили документи і свідчення товаришів підпільників. Його самобутній талант засвідчили зіграні ролі. Природа щедро обдарувала Євгена Зубовського, виразні риси обличчя, очі, в яких відображалася робота душі, голос незвичного тембру, пластичні рухи. Красивий чоловік, цей прямий нос, глаза такі. Он завжди був. одет с иголочки. У него всегда были отглаженные стрелки, брюки, всегда была великолепная обувь. То он был всегда элегантен. Вот и на сцене всегда он умел одеваться, подбирать тона, цвета. В этом плане у него был очень хороший вкус. Благороден, интеллигентен. В общем, герой. Актор вміло поєднує природні дані и досконалый володіння актерским ремеслом. Ему не цікаво грати лише вчинки, как результат прагнень героя. Він розкриває на сцені психологічний процес становлення такого характеру. Точність жестів, поз, інтонацій створюють виразний портрет персонажу, рухи його душі на очах у глядачів. Нужно заключить мир з Леніном. А потім здаємо нове правительство і знову розглавимо його. А народу об'явимо, що ми є совєтська власть на Україні. Ви розумієте, молодці? Ведь це ж авантюра. Да как ви смієте? Страна в опасности. Грозит военное поражение. Ангеловной товар. Армия Кочебинского смело наши передовые части рвется к Киеву. Вот. Слышите? Составить новую диспозицию. Всю армию. В один мощный кулак. И двинем на большевиков. Слушаюсь. Командовать буду я. Да, да, да. Он актером был блистательным. Как он умел сделать характер, какая у него речь была, глаз. Относился очень трепетно к деталям. Как человек ходит, одет, как там, допустим, тоже бабочку поправляет. Вот манера поведения, если, например, он офицер, то уже он держал выправку, несмотря на то, что сам не был офицером. Но создавалось впечатление, что он кадровый военный. Вот это вот не отнять у него. Эта педантичность она шла э, на благо спектакля и на благо его образа. Был такой спектакль, кстати, он ставил старший сын, и у него там роль была. Он проходил из одной кулисы в другую. Он прогуливался, потому что у него высокое давление, давление скачет, и вот как он проходил, это был образ. Вот я видела этот характер, это пожилой человек, у которого действительно скачет давление. Он умел создавать характер. Но не такой, знаете, когда клеют носы, там какие-то что-то такое, вот какую-то трансформацию внешнюю делают. Он внутренне так преображался, вот этот характер шел изнутри. Наиболее сильное впечатление он оставил. Это в пьесе «Фальшивая монета» Горького, который оставил. Он там играл часовчика, афериста Яковлева. Он сделал хороший грим. Это такой пройдоха, такой жуткий страшный человек с искалеченной душой. Он еще и внешний. И вот Евгений сделал замечательный грим, сам он себе делал. Глаз он делал с другого, все, он парик надевал, но был очень убедителен в этом. И была одна сцена, когда он рассказывал, как он делает эти монеты. Я всегда прибегал именно на эту сцену. Я старался не пропустить. Даже если был Жень, то я побежал постоять эти 10 минут и послушать и посмотреть, как он работает. Великолепно работал в Униженных и Оскорбленных князя Волковского. Это было уникально. Потом долго-долго говорили вот о его этой работе. Я присутствовал на спектакле, когда сидели из ПТУ ребята. И до этого они шумели. Был такой гул, ну, как они обычно друг перед другом начинают выставлять себя как бы с худшей стороны, а не с лучшей. И вот он начал монолог, и вдруг зал затих. И 20 минут сидели все молча и слушали. А он сидел только в кресле. І разве что міміка іноді такси було мінімум движения, але така була внутрішня наповненість. Євген Іванович Зубовський зіграв 120 театральних ролей, поставив близько 40 вистав. Кінематограф скористався його талантом лише тричі. Для нього не було великої різниці, це буде маленька роль велика. Важливо було її зробити. Більшість кращих його робіт негативні особи. Та він ніколи категорично не судить своїх героїв. Показує в них хоч якусь людяність. Лише тоді Зубовський дає глядачеві право засуджувати або виправдовувати свого персонажа. Пане атаман, На Нов Крещатика і Бібіковського вийшли «красні». Рвуться до Центральної раді. двинемо туди всімі силами ляжем кастьмі. І або... льяволом. Ми повинні зберігати Армію і себе. Приказуваю відступлення. Тринадцять років служіння в Дніпропетровському театрі імені Горького Євген Іванович Зубовський поєднував роботу актора і режисера. Шість років був головним режисером театру. От, взагалі, він був дуже хорошим організатором. Так, да, у нього був характер жорсткий. Вот. Многим это линия, которому это не нравилось. Но я считаю, что режиссеры должны быть такими. Но он был гордым, он ни перед кем не кланялся, он не, ну, ни под кого не, не подстраивался никогда. Когда он был режиссером и ставил планету Спиранта, а директором был как раз Рудяков. Рудяков зашел и что-то начал ему говорить. Он говорит: Закройте дверь! Уже после того, как закончилась репетиция, Евгений Иванович пошел к директору Рудякову. И они очень долго ругались, что говорит, я прошу вас не отвлекать меня на хозяйственные нужды всевозможные, не надо меня отвлекать, когда я занимаюсь репетицией. Вот режиссер-педагог, он был очень внимательные и вовремя подсказывал. Он следил всегда за своими спектаклями и после спектакля приходил и говорил, что вот тут что-то сегодня не в ту сторону. Говорил односложно, но я понимал, что ему нужно было. Обычно режиссер набирает себе актеров. А так получилось, мне в институте дали направление в Днепропетровский театр Горького. Я приехала сюда, и поскольку это получается, картина не ждали, вот у меня, в общем-то, так и приняли. Ну, Евгений Иванович очень прохладно принял мой приход. Проходит неделя, я прихожу и говорю, Евгений Иванович, уже неделя, вы мне роль никакую не дали. Он так посмотрел на меня как-то так странно, говорит, ну ничего, идите погуляйте еще. Я опять все спектакли смотрю, все. Неделя проходит, опять мне не дали никакой роли. Я опять прошу: Евгений Иванович, вы не дали никакой роли. Он, конечно, был вообще вне себя, от моей наглости молодой, когда он меня взял в свой спектакль. И так получилось, я как проспала, и прибегаю уже, репетиция идет, а он, значит, сидит, увидел меня вон, выгнал меня из, из этой аудитории. Я, значит, там хожу, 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 нервничаю, там кусаю локти, и все это. И потом в конце, значит, он меня зовет, прочитал пьесу «Коломейцы» и говорит, садитесь, Людмила. Я села, а он так вытирает слезу, ну, прочувствовался и говорит мне, это такая пьеса, это такая достойная пьеса, и в ней должны работать только достойные артисты. А посему выйдите, Людмила, и в этой пьесе вы работать не будете. Конечно, я была оскорблена до ужаса, и у нас с ним как-то испортились отношения, и как-то мы очень холодно здоровались, как-то так холодно-холодно. Когда э -э, Людмила Евсеевна, вот жена его, она тоже была актрисой, она опоздала, он сделал очень ей жесткий выговор, ну, несмотря на то, что, казалось бы, жена и прочее. И потом проходит какое-то время, и я это запомнила на всю жизнь. Вот какой он был мудрый и великодушный, наверное. Встречаемся по, по коридору по первому этажу театра и идем так друг другу навстречу, и он останавливается и говорит: Люда, я хочу извиниться перед вами. За то, что я когда-то вам сделал больно. Я был неправ. Я очень сожалею об этом, потому что я гораздо старше вас. Я должен был оказаться, ну, как бы умнее. И вы знаете, с тех пор у нас выстроились с ним такие замечательные отношения. У него каждому был свой подход. Кого-то держал в ежовых рукавицах, с кем-то беседовал. Скорее всего, вот это был дар нужного подхода. Каждому как бы свой ключик. В одном из спектаклей моих на современную тему была роль главного режиссера крупного э, Московского театра. Мне не надо было размышлять и сомневаться, знал, что это должен был играть Евгений Иванович. О, как он это сделал. Он как бы аккумулировал весь свой опыт личный и сделал собирательный образ так называемых главных режиссеров. Очень с большим юмором и с уважением. Когда он это делал, даже в репетиции, все актеры, которые присутствовали, они как-то внимали ему, останавливались и долго-долго смотрели, воспринимали этот процесс, пока он не закончит. А он там сидел в кресле, и у него не было никаких мезоций, никаких движений, ничего. Просто киношный был какой-то такой прием. І потрібно було відео, як од на глазах думав. Мислив, не, не треба було нічого підказувати, нічим допомагати. В 1974 році Зубовського несподівано переводять з посади головного режисера театру в акторський склад. Причини такого рішення залишилися за дверима владних кабінетів. Він Так м'яко перейшов, з головного режисера в розряд акторів. Я прийшов в 74-му році в цей театр по приглашенню. на, должность главного режиссера, а Евгений Иванович уже был артистом. Мои отношения с ним сложились очень хорошо, по-человечески хорошо. Несмотря на то, что он был главным режиссером, а я приехал очень такой молодой человек, и он в этой ситуации вел себя очень корректно, красиво, симпатично, по-мужски. Ну, может быть, была какая-то боль, естественно, это понятно, человеческое все у нас есть. Он был очень волевым человеком, очень умным. Он себе не позволял. Он бы не позволил, чтобы кто-то и видел. И что вы. Он и самому себе не позволял. Он очень переживал, но переживал это в себе. Был э, спектакль «Охота к умножению». Он там играл такую роль как бы обиженного, не то что обиженного, но несправедливо обвиненного. Какие-то моменты он делал... Э, Яркий-яркий какой-то акцент, который говорил о внутреннем мире, что там такие бушуют страсти, вот несправедливо обиженного человека. Но он не, не принимал какой-то помощи, а он говорил себе, что я с этим справлюсь сам. Это было, наверное, шло от, от характера. Получалось так, что он был занят в моих спектаклях. Евгений Иванович мог подойти и тет а тет что-то сказать. Но чтобы остановить процесс репционный и демонстрировать, что он иначе мог бы сделать, этого никогда у него не было. Наоборот, однажды он подошел ко мне и сказал, у вас получится. Он был мудр в этом отношении, не показывал, что вот я, мол, режиссер, и я там сделаю лучше. Нет. Он был, ведь, блистательным актером и режиссером, поэтому он роль сам ее лепил, создавал. А, в общем-то, режиссер уже что-то отбирал а, и что-то, допустим, там корректировал. А эти откуда? Новенькие, на базаре нашли, Говорят, что фартовые. Ну, а я думал, что это наследники господина Ротшильда. Им пансион наш не нравится. Так ведь мы же никого не держим. Кто хочет, может на Деребасовской Христа ради ручку протягивать. А кто хочет с голоду помирать. А мы Христа ради не просим. Что Бог по ошибке лишнее кому передал, обратно, значит, себе вертаем. Правильно? Правильно. Между прочим, не тот вор, кто ворует, а тот вор, кто попадается. Ти должен пальцы запускати так, щоб самому себя не слышать. Не так, слышить. Характер своїх героїв, позитивних чи негативних, зубовський ніколи не малював однією фарбою. Можливо, тому що й сам був неоднозначним і різнобарвним. Нельзя сказать, Евгений Иванович, Вот, вот он добрый или он злой. Он был разный, Он был и жесткий, и иногда жестокий. и иногда очень добрый, с юмором. Главная черта у него была сдержанность. И это вот очень бросалось в глаза. Не для всех он был открыт. Придерживался этикетных каких-то норм в общении. Я помню, мы сидели на улице, подходит молодой актер, там, здравствуйте, и руку тянет. Я про себя промолчал, думаю, сейчас получит замечание. И он говорит, вы меня извините, называет там по имени отчеству, но первым для приветствия руку протягивает старший по возрасту. Вот он так дал понять, чтобы люди все-таки соблюдали ну, субординацию какую-то в театре. В общем-то, это необходимо. Он был закрытым человеком кроме репетиций в репетициях он открывался, а так в быту это очень правильно. Он не допускал таких близких отношений. Вот. И, конечно, его уважали, с ним считались. Если он что-то говорил, то это не расходило с делом. Ответственность за свои слова. Это я взял на вооружение. Мы с мамой его очень уважали, потому что ну, для меня и сложился такой образ мужчины, что вот мужчина должен таким быть. Были люди, которые его э, очень любили и понимали, и обожали, а были люди, которые его не принимали категорически. Нельзя ему сказать, что он такой компанейский человек. Он не любил куда-то особо ходить. Он всегда приглашал друзей, которые тоже работали в театре. Он приглашал домой после каждой премьеры. И вот они любили сидеть. Это обычно после 11 вечера и на всю ночь. Но это он любил. Но это был узкий круг людей, которые всегда были одни и те же. Вин был теплым для небогатых людей, але вмів підтримати и поважати коллег. Когда он уже не был главным, и мы больше общались с ним, и он так следил за моим развитием, подходил и говорил, проверь вот этот кусок, что-то ты там не то делаешь. Но это заставляло меня мучиться, думать, проверять. И первый спектакль, там второй. Потом он подходил и говорит, вот это то, что нужно. Когда меня щипала критика, он подошел и сказал мне такие хорошие слова. Он сказал, что это хорошо, значит тебя уважают. Справжньою підтримкою для самого Євгена Івановича стала сім'я, яку 45-річний актор створив у 1967 році з колегою Людмилою Морозовою. Мама працювала в Ніколаївському театрі драматичному. І папу пригласили в цей театр для постановки спектакля. Він її роботи очевидно, у нього сложилось очень он і пригласила на главную роль в свій спектакль. Они встречались, очевидно, какие-то завязались отношения. Но потом э, папа уехал в Днепропетровск, и они договорились, что год они будут жить порознь для того, чтобы проверить свои чувства и ну, насколько это нужно каждому. Через год папа пригласил маму э, на работу в Днепропетровский театр, и они получили в Днепропетровске квартиру и стали жить вместе. Ну, вот образовалась и такая семья. Для обох із них це був не перший шлюб. Кохання, повага і життєвий досвід стали основою відвертих і щирих сімейних стосунків. У папа мені замінила ця роднова. Мій син був у нього першим внуком. І ну, він його дуже, звісно, любив, дуже балував, дуже любив з ним возитися і залишався з ним з удовольствием. Йому Євгеній Іванович подарував велосипед, в кімнаті накрив, пледом и все, говорит, иди посмотри. Внук зашел, раскрыл, увидел велосипед, подвигает к нему и говорит, ты настоящая мама. С таким же натхнением Евгений Иванович ставился до природы и до кулинарии. У нас была моторная лодка. Мы садились в эту лодку и ехали там на два, на три дня. Ставили палатку, жарили шашлыки на природе. Он ловил рыбу. Он очень любил готовить мясо. Это делал с удовольствием. Это вкусно очень получалось. Он эстет был в кулинарии. Рецепты были гениальны, мы даже записывали, там, первое, второе, закуски, он, конечно, ас был. До останніх днів свого буття заслужений артист України Євген Іванович Зубовський не міг сидіти без роботи. Театр, звісно, для нього це було все. Він вже дуже погано себе чувствовав уже після першого інфаркту. Він все одно піднімався і вранці йшов в театр. Смерть забрала його у вічність у 75. 28 липня 1997 року. дев'яносто не, року. Не, не столь щедро. на такие таланты. То есть проходит какое-то какое время, когда появляется такая личность. Его какое-то принципиальное э, отношение к работе, э, требовательность к себе, это не отнять. Анализ того, что ты сделал. И э, самое главное, это его фраза, что никогда не увлекайся успехом. Это все проходящее. Главное, работать. Украина вас благодарит. Продолжайте службу.